Чё спеть-то? Темнело за окном, и наступала ночь. За кухонным столом сидели мужики. Весь вечер беспрерывно бил по крыше дождь, и гром гремел ужасно где-то у реки. А в доме шло веселье и гульба. Еще никто не знал, что в этот миг охотник Себастьян, что спал на чердаке, вдруг почернел лицом, стал дряхлый, как старик. Охотник! Охотник! О, боже, блядь! Здесь этого никто не увидит.